Это обзор на клавиатуру HyperX LFPS Pro на механических переключателях Cherry MX Red, специально для 7745.by. Если вы игрок, который часто таскает девайсы, или у вас небольшое игровое место, то эта клавиатура вам точно будет по душе. Она имеет небольшие габариты за счет отсутствия нампада. Размер ее 13 на 35 сантиметров. Также у нее съемный провод, который упростит транспортировку. Длина составляет 1,8 метра. Он достаточно мягкий, с небольшим эффектом памяти. Сам провод находится в тканевой оплетке черно-красного цвета. Корпус клавиатуры сделан из качественного и плотного пластика, а сверху находится цельная стальная рама. Из-за этого клавиатуру сложно назвать легкой, весит она примерно 900 грамм. Благодаря весу и прорезиненным ножкам клавиатура уверенно стоит на столе. Клавиатура конструкции скелетон. Клавиатуру очень легко чистить, так как кейкапа снимается без проблем. В клавиатуре также есть дополнительные функции при зажатии FN плюс F с мультимедийными возможностями и F12, которые блокируют кнопку Windows. HyperX LFPS Pro оснащена подсветкой с разными анимациями и яркостью. Светится, кстати, только красным цветом. Все кнопки светятся красным цветом. Второй режим работы подсветки дыхания. Подсветка клавиатуры медленно и плавно пульсирует. Еще есть режим вот такой. Вот такой. Вот такой. И вот такой. А также есть 5 режимов яркости. Активируются они при помощи FN плюс стрелка вверх или стрелка вниз. Подсветка хорошо распределена. Видно в темноте как раскладку латиницы, так и кириллицы. Клавиатура оснащена красными переключателями Cherry MX Red. У данных свечей ход работы линейный, без тактильного ощущения. До срабатывания 2 мм. До полного прожатия 4 мм, а также сила нажатия 45 грамм. Данная клавиатура должна долго прослужить, ведь ресурс нажатия у таких переключателей 50 миллионов. Свечи достаточно тихие по сравнению с другими переключателями. Кейкапы сделаны из матового приятного пластика. Кейкапы не даблшот, что для некоторых может являться недостатком. Резюмируя, хочу сказать, что клавиатура очень хорошая, которая, по крайней мере для меня, не имеет недостатков. У нее хорошее качество сборки, стильный дизайн, самой клавиатуры приятно пользоваться. Ну хотя в принципе, можно с натяжкой назвать минус. Это громкая работа клавиатуры, хотя данный недостаток присущий всем механическим клавиатурам. Для меня это скорее не недостаток, а плюс, так как звук печатной машинки мне кажется очень даже приятным. Данной клавиатурой я пользуюсь 1 год и могу смело рекомендовать к покупке.